Приветствую всех! С вами Владимир Капустин из студии Архимед. Каждый из нас попадал в ситуацию, когда нет спичек, отсырели, зажигалка закончилась, а надо сварить еду, затопить печь, сделать шашлычок и мало ли что еще. А что делать? Какие варианты у нас есть? Рассмотрим сегодня 3 варианта, как зажечь огонь без спичек, используя доступные в домашних условиях средства. Далее, друзья, устраиваемся поудобнее и смотрим, какие из наших гипотез подтвердились, а какие нет. Приятного просмотра! Минуточка внимания. А сейчас подпишитесь, пожалуйста, на канал Архимед и поставьте лайки. Этим вы поможете развитию канала.